Поэтому в этом смысле непосредственная угроза расширения НАТО за счет этих стран не создает. То есть если оно в Финляндии проблем не создает, а почему оно на Украине проблемы создает? Мы с вами сейчас активно готовим законопроекты по недопущению распространения Child Free. Все, и не вернется. Максимально божевільна політика кремлівського диктатора Путіна викликає подив навіть у блогера неосталініста Кліма Жукова, який прославився спільними ефірами з іншим прокремлівським блогером Гобліном Пучковим. Жуков не може зрозуміти, а як так вийшло, що в результаті хитрих многохадовичок НАТО тільки посилилося і наблизилося до російської території, дальше наш гарант гарантусають, що вступление Финляндии и Швеции в состав НАТО угрозы для России не представляет. У России нет проблем с этими государствами, со Швецией и с Финляндией. Поэтому в этом смысле непосредственная угроза расширения НАТО за счет этих стран не создает. Но расширение военной инфраструктуры на территории этого региона, безусловно, вызовет нашу ответную реакцию. То есть, если оно в Финляндии проблем не создает, а почему оно на Украине проблемы создает? То есть, Средства раннего обнаружения около Харькова это как-то принципиально хуже. Средств раннего обнаружения около Лапинранты или размещения мобильных ракет, да черт возьми, в 200 километрах от Ленинграда, от станции метро Парнас, ну вы понимаете, что от границы с Украиной до Москвы гораздо дальше, чем от границы Финляндии до Питера который является одним из финансовых центров, одним из важнейших портов, одним из важнейших железнодорожных узлов нашей страны. Я уж про культурную историческую ценность города молчу. Вы понимаете, что если вдруг, не дай Господи, не дай пролетарский Аллах, Магомед и Карл Маркс и дух истории, дело дойдет до настоящей войны, вы вспомните, что Ленинград не сдавали немцев 900 дней, упираясь всеми конечностями, чтобы не пустить немцев в город, только потому, что этот город ключ ко всему северо-западу, который сразу позволит полностью переориентировать вообще все фашистские войска в смысле обеспечения их матчастью, продовольствием, пополнениями и так далее. Потому что на Питер замыкается А. Морской путь, Б. Мощнейший железнодорожный путь. И сдача Питера означало открытие сразу двух новых фронтов, так, чтобы парировать немецкие наступления. Поэтому если что, вот Питер опять находится под очень серьезной угрозой. И если что, его тоже придется оборонять из последних сил, но это будет делать гораздо сложнее, потому что вы Финляндию сдали сами блоку НАТО, который является по собственной риторике, нашим уже даже не потенциальным противником, а настоящим противником. А хто за це етабуть отвічать? Втім, інші зет-блогери воліють таких питань не ставити і продовжують радісно підтримувати свого шизофреніка. А тим часом парад безумства продовжується. Глава слідчого комітету РФ Бастрикін заявив, що силовики відловили понад 30 тисяч мігрантів, які отримали громадянство, і вже близько 10 тисяч з них вирушили в зону так званої СВО, і додав, що це фішка, завдяки якій іноземні громадян. Они начали потихонечку уезжать из РФ. Реализовывать положение Конституции и наших законов о том, что лица, получившие гражданство, должны стать на воинский учет и в случае необходимости для участия в специальной военной операции. Мы более 30 тысяч уже отловили таких нежелающих, получивших гражданство, нежелающих стать на воинский учет поставили в счет и уже порядка 30 тысяч этих направлены в зону специальной военной операции. Нам говорят, зачем это нужно, товарищи, брать окопы, <laughs> укрепления создавать. Для этого нужны действительно хорошие рабочие руки. Они сегодня выполняют ряды наших целовых подразделений, которые эти штуковины вот, строят. Но самое главное, я иначе сказал, что зачем это нам надо и Вот я взял интернет, нашел, пока не был. Правительство в январе этого года приняло очередной план по реализации миграционной политики в Российской Федерации, если У відповідь речник государственної думи Володін дуже образився і заявив, що Бастрикін абіділ народ, оскільки депутатів обирають граждані. А тут можна якраз посміятися. А ще тут он, дімечка Медведєв виліз і вилаєвся німецькою фразою Труд освобождает, яка була розміщена на воротах при в'їзді махт фрай». А ще у Росії розробили закон, який заборонить ідеологію чайд фрі про це заявив заступник голови Мін'юсту мін'юстуєвалатвукола в під час сесії вопросов зв'язаних з ідеологією. Ну ми з вами сейчас активно готовим законопроекти по. недопущению распространения child-free, э, такого течения, которое ограничивает распространение. Э, вот. И, в общем-то, говорит о том, что не надо сегодня девушкам, особенно молодым, рожать, можно обойтись и без детей. Вот, э, таких идеологий, э, так сказать, много. Экстремистской направленности. Э, собственно говоря, э, сегодня мы, э, эти законопроекты, они подготовлены, и мы будем, соответственно, вами прорабатывать и построить такую систему законодательную, которая бы вот все эти течения на территории Российской Федерации и тех стран, которые сегодня активно взаимодействуют с Российской Федерацией, разделяют ее ценности, вот эти законы должны, так скажем, прорабатываться, продвигаться, и это должно быть инструментами для того, чтобы защитить наши ценности, В чому заступник голови Госдуми Пьоттер Толстой заявив, що законопроект про визнання права на життя та охорону здоров'я до народження дитини внесуть до Госдуми найближчими днями. Також Толстой, який володіє нерухомістю за десятки мільйонів рублів, звинуватив захід у нав'язуванні чуждих Росії ценностей – кар'єризму та індивідуалізму. Борьба ценностей, о которой вначале сказал Алексей Константинович, она же началась не с началом СВО, это просто сделало явным расхождение, а это история с ценностями, она началась с 90-х годов, когда нам фактически навязали те ценности, которые в стране не были приняты и индивидуализм, и история значит, индивидуального успеха, и все те слова, которые сейчас до сих пор, которыми пичкают наших детей в нашей системе образования, связанные там с карьерой и так далее. Это все, к сожалению, ценности, которые были нам привиты, навязаны и на протяжении более чем 30 лет и по-прежнему на сегодняшний день доминируют в нашей стране. Поэтому, когда речь идет о том, что нам нужно вести... Э какую-либо борьбу и сопротивление нам конечно нужно прежде всего думать о том на какой основе мы эту борьбу ведем поэтому этот разговор он вдвойне актуальный даром же не прошли эти три десятилетия гибридной войны против россии сейчас до сих пор еще наверняка среди ваших знакомых есть люди которые верят там в невидимую руку рынка или там вот есть такой умный что такой бедный вот ну вот вот эта вот вся парадигма она до сих пор еще сохраняется и, конечно, э, те люди, которые эти идеи разделяют, они не понимают такой важной исторической смены времени, что их время уже ушло. Все. И не вернется. Ну, а если коротко подсумевать, то народжуйте детей и не думайте про карьеру, адже нам нужны солдаты и рабы, ну, то есть рабочий класс. Друзья, на этом ставим крапку, обязательно напишите ваш комментарий, для меня это очень важно, и ждите на следующий выпуск.